НПО «Сатурн» – первая российская компания, которая сертифицировала свою производственную организацию, а теперь и ремонтное производство по европейским требованиям. Предприятие получило сертификат на право технического обслуживания и ремонта двигателей САМ-146. Сегодня их устанавливают на российских самолетах «Сухой Суперджет-100». О грандиозности событий я могу сказать только на одном примере. Нам пришлось обучить 500 человек, тех людей, которые непосредственно заняты техническим обслуживанием. Объем программы учебной соответствует 100 тысячам часов, то есть 200 часов на человека. В 2013 году предприятию пришлось пройти 2 непростых аудита Европейского агентства авиационной безопасности. Я хочу сказать огромное спасибо всем ребятам, вовлеченным в этот процесс. И, как правильно сегодня было сказано, мало получить сертификат, главное его удержать. Сертификация в Европейском агентстве авиационной безопасности на право технического обслуживания двигателя САМ-146 позволит значительно расширить рынок услуг, предоставляемых НПО «Сатурн». В качестве первого этапа нашей деятельности нам нужно освоить все ремонтные операции по полному циклу по двигателю САМ-146, включая ремонт отдельных деталей. Я думаю, что эту задачу мы должны решить в ближайшие несколько месяцев. Впрочем, предприятие ставит перед собой более масштабную задачу. Существующий сертификат ЕАСА распространяется на разборку, дефектацию, сборку, испытания и прочие двигателей, но он не распространяется, например, на газогенератор. Газогенератор – это часть двигателя, модуль, один из мажорных модулей, который производит французская компания SNEC. Принято решение о том, что и ремонт газогенератора будет проводиться здесь, в Рыбинске. А это значит, что предприятие будет обладать всей полнотой компетенции на ремонт двигателя целиком. При этом сертификация ремонтной организации дает возможность НПО «Сатурн» работать не только с двигателем собственного производства, что, безусловно, открывает большие перспективы для предприятия. Двигатель САМ-146 изготовленный по тем же технологиям и сделан так же, как CFM56, поэтому мы не скрываем, что на этих же площадях с расширением мы будем, естественно, ремонтировать двигатели CFM56, которые стоят на 737 серии Boeing и 320 серии Airbus. Сегодня сертификацию НПО «Сатурн» на право технического обслуживания и ремонта гражданских двигателей оценивают как успех всей авиационной отрасли России.